Сначала было слово. Его не поймать и не забрать обратно. В так называемых ДНР и ЛНР слова складываются в особые пропагандистские конструкции. Да и забирать их никто не собирается. Мы часто говорим о том, что стоит опасаться украинского фашизма. И пока украинских каналов нет, сепаратистские и российские в Донецкой и Луганской области в избытке. Оплот ТВ и Россия Ады. Рыбожание, дивитися можно, и слухать, тем больше можно, все, что там рассказывает. Чудо российская картинка почти в каждом телевизоре. Кабельная и спутниковая – это роскошь, которую далеко не каждый может себе позволить. От греха подальше Александра антенну отключает, боится за свою семью. Мало ли что. Кто знает, как они там психологично подготовлены, не подготовлены, тому бережи на Бог, я кажу, бережи нонсенс, но в перерывах между обстрелами российские каналы на передовой смотрят и наши военные. Вместо весточки из дома звучит каждый раз похожая информация. Тысячу недавно было, 900 с чем-то, я дивился, что мы их обстреляли. А то, по нас минами 120-ками кидают. Нічого ніхто не це пропаганду. Короче, Чувачі? рулять байці іноді починають сумніватися, хто же кого обстрілює на них, словно шквал із градів, обрушується та сама пропаганда. Ну якщо її постійно дивитися, Знімали, то їм можуть можна повірити, що це дійсно маячок. Тіпа, якщо ми тут не були, не знали, що тут робиться, то Хотілося б знати що там вдома приблизно так. А каналів таких немає або глушать їх, або я не знаю що. Никто никого не глушит. Украинского вещания просто нет. Донецкая телевышка осталась на территории боевиков, чем они успешно и пользуются. А о необходимости восстановления украинского эфира говорят сначала о том. Первое задание, которое поставили перед собой, восстановить ту самую телевышку на Корчуне. Высота, которую в Министерстве информации так и не смогли взять до сих пор. Проект ценой в 10 миллионов гривен. Вышку на горе Карачон видно издалека, 180 метров как-никак, но толку от нее пока нет. Ее обещали сдать в мае, потом в июле. 5 июля Петр Порошенко сам приехал с инспекцией и даже сделал заявление, на этот раз про сентябрь. Вже через два месяца телевежа должна быть отбудована, І більше терміну я не даю. І гроші для це мають бути знайдені. І передавачі це право народу на правду. Ну в сінтібрі ситуація теж не змінилась. У мене немає відповіді, тому що не я робив ці заяви. Справді було бажання прискорити, було бажання пришвидшити. Але є ну, реалії життя, і, ну, на жаль, не сталося цього. Так в чому собственно, діло? Отправляємося в концерт РРТ, який відповідає за будівництво. Все оказывается банально просто. этой опоры должна была производиться в течение 7 месяцев. В июле мы ее начали строить и должны были закончить согласно плану по всем нормативным строительным документам в январе 2017 года. Если по строительным нормам положено, что бетон должен выстояться 21 день, но ну вы ни одним приказом не заставите его засохнуть за 5, понимаете? Ну... В РРТ уверяет, строительство уже на финишной прямой. Но сами строители в этом не уверены на 100%. Именно им пришлось работать без выходных и даже в праздники. Здесь сложно планировать из-за погоды. Вы же видите, если пойдет снег усилится, дождь, ветер, то работы придется прекратить. Сложно сказать, потому что опять загадывать, и я бы не хотел. Как говорят рабочие, всему виной сама конструкция. Ее сделали еще в 80-х годах прошлого века секции лежали в Кировоградской области, в Тернопольской области. Собственно, получился набор «Сделай сам». Лего из металлолома. Почти невыполнимую задачу делали в этом кабинете. В институте Шимановского долго мозговали, как из разных частей сделать одно целое. Десятки папок, сотни чертежей. Проект занял 4 месяца. Главный инженер только вернулся с инспекции Скорочуна. Хочет верить в лучшее. Я вернулся вчера, с Краматорска, вернее, Славянска. Я был на опоре, поднимался на ней. И пофарбована. Я так понимаю, что мы будем вводить ее в эксплуатацию. Сама конструкция почти закончена. Теперь важно смонтировать антенны наверху. Их восстанавливают рабочие из Донецка. Но до самого Донецка телесигнал не добьет. Пожалуйста, вот вышка покроет Слоняем. только север Донецкой области для того, чтобы вещание было больше, надо строить вышку в Покровск. Запланировали ее давно, но даже финансирование еще не выделили. Это очень такое символическое вообще сооружение для Украины. Да, что она была разрушена и теперь мы ее восстановили в то время, как, например, в там, Авдеевке, Курахова без вышки в Покровске мы вещать не сможем. Но было принято решение, что сначала мы восстанавливаем Краматорскую телевышку, а потом переходим к строительству Покровской. Запустить телевышку, которая покроет хотя бы освобожденную территорию, планируют к 16 ноября. Такой себе подарок ко дню телевидения и радиовещания. Уложится ли в новые сроки? Донбасс Реали обязательно проверит. Антонина Моровди, Евгений Головин, Радио Свобода.